В эфире студия Репортер. Меня зовут Юлия Никандрова. Здравствуйте. В гостях Андрей Савицкий, координатор проекта по созданию ОСМД в Одессе от Украинской морской партии. И говорим мы сегодня о результатах проекта. Здравствуйте, Андрей. Добрый вечер. ОСМД, опять ОСМД, опять вы в этой студии. И, конечно же, всех интересует создание данной организации во всех, я не побоюсь вот так обобщить, во всех домах города Одессы. И, насколько мне известно, люди все больше интересуются созданием ассоциации. О, хорошо, что я сказала ассоциации мы о ней поговорим, создании ОСМД в Одессе. Давайте по порядку начнем с того, какие же результаты сегодня есть у вас как у координатора проекта. Добрый вечер, студия. Хотел бы сказать первое, что хотелось бы отметить, конечно, всегда о положительном, о наших результатах. На сегодняшний день обратилось в порядка за два месяца порядка 100 домов для создания ОСМД. Украинскую морскую партию. На сегодняшний день где-то порядка 20-25 уже было зарегистрировано ОСМД. Это во всех четырех районах города. Но здесь преимущественно, конечно, ответь, отметить Приморский район, потому что, скажем так, больше граждан почему-то обращаются как, как раз с Приморского района. Скажем, в предвыборную, в предвыборную кампанию после предвыборной кампании мы постоянно встречались с жителями. Каждую неделю у нас происходят выездные собрания, заседания. Мы помогаем проводить и создавать, и правильно проводить загальные сборы при создании ОСМД. И, в принципе, идея ассоциации, она пришла, по сути, от самих людей. Потому что люди после того, когда мы создали ОСМД, после того, когда мы провели первое собрание, потом вторичные собрания, первые ознакомительные. Люди сами задавали вопросы, что потом, да, вот такое вот, вроде бы, скажем так, загадочное слово о, из аббревиатура, из четырех букв ОСНД, оно скажем так, не давала конкретных ответов, а что же делать дальше после того, когда мы создадим ОСНД. То есть людей интересовал механизм <coughs> после юридически-практически? А, да, людей, людей интересовал как раз э, механический совершенно верно, механически, скажем так, как же воплощать, как же обслуживать, управлять, что же делать сам, с чего необходимо начинать управлять своим собственным домом. И после этого возникла идея как раз создания ассоциации в каждом районе. То есть это объединить, тем более если это дома, которые в основном находятся рядом, то есть там и в суворовском есть, и в Приморском районе, где они совместными коммуникациями, то есть это квартальные, дворовые рядом дома, которые можно объединять в единую ассоциацию, по сути, и тем самым, что это дает, да, и тем самым, скажем, скажем так, упрощать задачу председателя ОСМД и правлению ОСМД для управления обслуживанием дома. Андрей, давайте для да. того, чтобы сейчас зритель понял, о чем идет речь, ОСМД это как бы организация, которая объединяется владельцев многоквартирных, многоквартирных домов, да. это а, несколько подъездов, но ну, чем больше, тем лучше, да. да. И если, например, есть какие-то маленькие дома, например, вот это касается города, например, вот старинной Одессы, да, они могут все вместе соединиться и создать ассоциацию. Да, единую ассоциацию ОСМД. То есть это может быть два и более домов, потому что по сути законодатель, скажем так не дает четкого ответа, может ли быть э, ОСМД в два и более домов. Точнее, он дает ответ, что может быть только в одном, максимум в, в а два законодатель дома. Законодатель вообще как-то в этом направлении работает на сегодняшний день? Вот э, Наша Верховная Рада, кто-то пытается как-то немножко улучшить угу. законодательство украинское, понимая всю ситуацию с реформированием ЖФ? Знаете, э, законы... Тем более, сейчас это одна из самых сложных сфер жилищно-коммунальной, и закон про особенности осуществления права собственности в многоквартирном доме, который был вот в 2015 году принят, он несовершенен. И нормативная база, она, скажем так, была принята еще на основании первичного закона о особенности осуществления права собственности, поэтому сегодня процедуры э, достаточно очень мало прописано, как передавать те же самые дома, как управлять. То есть ну, на самом деле законодатель в этом плане, конечно, готовит реформы, но они очень проходят медленно, мы видим. И на сегодняшний день уже практически год скоро закону, а реальное исполнение осталось в прошлом, в том плане, в тех нормативных актах, которые были приняты еще при законе 2002 года о, о об объединении жильцов многоквартирного дома. Но в законода в этом законе объединения жильцов многоквартирного дома есть статья, которая дает право, скажем так, есть нормативные акты, которые тоже дают право объединять несколько ОСМД в единую ассоциацию для управления комплексом домов для, по сути, ну это должны дома, точнее председатели правления и жильцы сами должны принять решение, нужно им это или нет. Но вот скажем Я так... Я правильно так. понимаю, что вот ОСМД частичные, которые создают люди, да, mm. новички, непрофессионалы, которых вот так вот бросили после реформирования ЖКХ, с горем пополам они создадут это СМД, там какие-то юристы помогут объяснят, не объяснят. А вот эти вот маленькие такие вот вагончики, а вот локомотивчик этого нет. И вот эта ассоциация, о которой сейчас идет речь, это тот самый локомотив, который потянет паровоз. Безусловно, да. Вот Сов... поймите, да, люди Совсем... должны понимать, о чем идет речь. Совсем Хорошо. Правильно, это именно тот локомотив, который должен направить, тем более э, ассоциация там работают, скажем так, мы пригласили достаточно профессиональные люди, которые разбираются в сфере ЖКХ, и юристы, и бухгалтера, и те же самые управленцы, которые реально управляли домами. Я сейчас не говорю, что скажем так, те люди, которые работали в сфере ЖКХ или работают, они не профессионалы. Многие из них профессионалы, это все зависит от персонали, как человек подходит к работе. Но факт остается фактом, сфера ЖКХ, она сама себя уже исчерпала. Поэтому вот эта ассоциация, она как раз и будет тот локомотив, который вот люди приходят на консультацию, люди создают ОСМД. А как реально управлять этим, что, что делать дальше, какие шаги необходимы даже для получения документов и передачи дома, они, ну, им Достаточно сложно, потому что они понимают, что сфера ЖКХ уже не работает. Надо идти и создавать у СМД либо другое юридическое лицо, либо, ну, скажем, им навяжут управителя, которого они не знают. Э, поэтому вот эта вот, как раз ассоциация, она будет помогать э, в, в рамках того, что как управлять домом, с чего то необходимо уже начинать. То председателем, который. Да, безусловно. То есть, то есть, то есть, то есть угу. там делегируются, жильцы делегируют одного председателя, ну, точнее, они выбирают угу. председателя, и председатель заходит, по сути, представителем этого дома в эту ассоциацию. Угу. И тем самым там принимается решение, и даются консультации, не просто консультации, там даются, вот как вы правильно сказала, механизм и фактическая помощь в управлении и обслуживании жилых домов. Объясните теперь мне юридическую сторону вопроса. Какие есть официальные полномочия у этой ассоциации? У председателя СМД это понятная функция, а вот ассоциация – это консалтинг или все-таки рычаги влияния на власть она имеет? Сейчас. В принципе, ассоциация, я так скажу сейчас достаточно грубо, это одно большое ОСМД. Uh -huh. То есть там есть правление, это юридическое лицо, э, оно объединяет просто, если в ОСМД принимают решения сами жители, то здесь принимают председатели тех или иных домов, это как следующая, э, скажем так, ветка после э, принимает э, решение, то есть там есть и председатель у них, и правление, только это правление состоит уже не из жильцов домов, а оно состоит из... Э, председателей других домов, назовем это. Вот так. это со составляет такую бюрократическую... Вот цепочку не получится, ли, что мы вот ОСМД как новый орган угу. опять превратим в машину, где много кто-то от кого-то зависит. Или, например, ОСМД маленькие научились всего большого ОСМД, а потом сказали спасибо, мы пошли сами жить. А, ну, Такое можно прежде, прежде всего Но, из ассоциаций. Э, да, легко. Я, потому что э, первое, э, ассоциация это добровольная по сути, скажем так, тебя никто не ты хочешь, заходи, получай консультацию, набирайся опыта, да, даже так. Там, пользуйся знаниями выходи и работай дальше то есть но то есть самая главная в принципе задача ассоциации это так помощь да, помощь в управлении организации построении вот этого пока что это первый такой этап да, да построение Чтобы... механизма управления и обслуживания жилых домов потому что для нас это все новое а мы понимаем что скажем так к 1 Есть, июню да. будет больше и больше вопросов и вот э, показал что вот буквально два месяца назад у нас не было еще там и пяти домов сегодня более 100 мы уже как минимум дали консультацию более 25 было зарегистрировано поэтому на сегодняшний день э, мы понимаем что тенденция растет а нужно давать потом консультацию как угу. последующие шаги для управления дома. Поэтому я она... хотела бы вернуться к теме, да. собственно, о том, что рейтинги э, ос, э, ОСМД растут угу. как организации, угу. а, благодаря тому, что там партийные активисты бегают и рассказывают, давайте создавать, или благодаря тому, что люди узнают и сами а, откликаются и приходят с просьбой. По-разному, по-разному, но безусловно, что многие знают, что партия оказывает бесплатные услуги в юридическую помощь в создании ОСМД. И у нас проводится раз в месяц э, семинары по том, что как создавать, чего необходимо начинать. Вот как раз семинар пройдет в эту субботу в здании Детской национальной юридической академии в час дня. 13 февраля будет открытый семинар, он бесплатный для всех желающих, кто хочет понять, что это такое как, как с чем начинать работать, как работать. Там есть юристы, которые этим всем занимаются, готовят документы. Есть и бухгалтера, которые рассчитывают для того или иного дома СДПТ. Ну, потому что, как правильно сказали, есть маленькие дома, есть большие дома. И у всех, понятно, потребности в принципе где-то одни, но одни могут взять себе в штат 10 человек, а одни даже не могут и двоих там, скажем, содержать минимальный штат. Ну и внешний вид дома, то есть состояние дома Безусловно. Его. И сейчас 24-я статья пока что отменена. Она... Возможно, ее, скажем так, в новой интерпретации сделать. 24, 24 наши статья наши. об особенности, о, о особенности объединения жильцов многоквартирного дома закона говорит о том, что первичный баланс содержатель передачи дома обязан привести дом в соответствии ну в нормальный скажем так скажу нормальный, образом, нормальный э, его состояние, то есть заменить какие-то трубы, наверное, сделать фасад и так далее, и так далее. 24-я статья уже при новом законе, когда были изменения в 2015 году, и в законе о осуществления права собственности», 24-я статья была исключена. Она была упрощена, потом исключена. Сейчас э, вроде в Верховной Раде лежит законопроект, там, в, скажем так, э, в, ее опять вернуть, но пока что этого не происходит. Поэтому Поэтому это достаточно тонкий момент, потому что люди получают, по сути, те дома, которые есть. В законе о, о особенности осуществления права собственности там есть небольшие, скажем так, ну, небольшие, поправки, да, поправки, небольшие статьи, нормы, где сказано, что в каких-то моментах может город выделять деньги на но может это, выделять, это может не да выделять, это, но это точечный как бы момент если раньше законодатель писал что любой дом который передается любой он должен привести в соответствии с нормами хотя бы там строительными ДБН или там скажем так в нормальный вид. И тогда уже новый балансодержатель, то есть свой СМД, уже управляет новым домом. Помимо того, что люди приходят с организационными вопросами по созданию ОСМД, как, что, где, куда, какие организационные части не связаны с созданием СМД, они жалуются? Достаточно ли им нормативно-правовой базы, общедоступной, рекламы? какой-то э, изобразительной там, инструкции. То есть достаточно ли чиновники местного уровня, всеукраинского, популяризируют это и объясняют это. Юристы это понятно. То есть они там кто-то заинтересован, даже заработать на этом. Угу. Но вот э, пропаганда, э, обоснованная, социальная пропаганда присутствует? На сегодняшний день нет. На сегодняшний день нет. Чиновники не... Разъясняет. Во всяком случае, по практике могу сказать, я таких не. То есть видел. они разъясняют, но хватает ли вот этой, этой микрорекламы? <связывая> я думаю, что надо больше. Все-таки. Надо сработать больше да, работать без. в широком смысле этого слова. Люди должны, скажем так, понимать, что все-таки сфера ЖКХ меняется, реформы идут, и жеков не будет, и придется им обслуживать дома либо самостоятельно, либо будет, скажем так, другое юридическое лицо, которое, возможно, они будут не согласны, но сделать они с этим уже, им будет очень сложно достаточно. Андрей, я хотел бы понять для себя, вот коль вы связаны уже так плотно с этой темой, что останавливает людей создавать УСМД, какую причину они называют главную? Ну, потому что 100 домов, это ваша партия, это понятно, что эта цифра вырастет, или там вырастет в разы, или там на чуть-чуть, там другие СМД будут создаваться, кто-то помогать будет. Тем не менее, хотелось бы понимать, почему люди так медленно это делают? Я думаю, что прежде всего страх недоверия. Недоверие к чему? К самим себе? Недоверие к тому, что, наверное, да, мало знают, не справятся. То есть, вот, скажем так, Недоверие к будущему, к будущему, к будущему. И это их, наверное, ну Но они как-то объясняют, мы не хотим создавать УСМД, потому что а, нам лень. А, мы а, не по хотим нести каждый, каждый дом ну, по-разному. Вот, и вот топ 5 комментариев, когда человек говорит: Я не хочу создавать УСМД, и мы не, наш дом не создаст УСМД, потому что мы не верим, что Жеков не будет. Или есть там, и такие, которые, которые говорят, что Жеки будут и что дальше нас кто-то будет обслуживать. Да, то есть кто-то говорит, что, ну, скажем так, я в этом ничего не понимаю, делать ничего не буду. Ну, как-то так. Кто-то просто слушает, говорит, что. Угу. Это... То есть в ближайшее время э, из ваших планов продолжать оказывать людям помощь, информировать как минимум, максимум оказывать помощь, э, поэтому проводить семинары, консультировать лично, угу. выезжать, то есть партия продолжает работать и это, скажем так, создавать и помогать в создании ОСМД. Спасибо большое, Пожалуйста. что сегодня так нам детально разжевали о, о, и о каких-то приятных результатах, и собственно о создании такой организации, и в принципе о помощи. Спасибо, спасибо что пришли время, пришли спасибо, в студию. Напомню спасибо. нашим телезрителям, что в гостях был Андрей Савицкий, координатор проекта по созданию СМД в Одессе во всех районах нашего города от Украинской морской партии. Обсуждали мы тему, связанную с созданием СМД. С вами была Юлия Никандрова. Оставайтесь с репортером. Берегите себя и всего хорошего.